Так, добрый день. Слышно, да? Добрый день. Да, Рита Михайловна, все слышно? Хорошо, потому что у меня тут небольшие технические неполадки. Пришлось зайти с телефона. А, Я приветствую всех, кто у нас сегодня присутствует на нашем занятии. Я бы хотела объявить о том, что сегодня у нас пройдет очень интересная лекция. Мы поговорим на тему финансовой грамотности. Мы представляем региональный центр финансовой грамотности Республики Саха-Якутия и рады приветствовать всех на нашей сегодняшней встрече. Мы поговорим о том, откуда взялись деньги, мы поговорим о том, насколько важно быть финансово грамотным. И сейчас я передаю слово. И еще в завершение нашей встречи у нас пройдет интересная викторина. Где мы посоревнуемся в знаниях в сфере финансовой грамотности. Я думаю, детям будет очень даже интересно это. И всех участников нашей викторины ждут очень отличные призы от нашего регионального центра компетенций. И сейчас я передаю слово Светлане Платоновой. Она расскажет очень интересную тему. Светлана Александровна, я передаю вам слово. На нашем вебинаре, чтобы поговорить вообще сначала о деньгах. Сначала нужно разобраться вообще, что такое деньги, чтобы потом говорить о том, что такое финансовая грамотность. Да? И прежде чем начать наш вебинар, я бы хотела сказать о том, что чем раньше вы поймете, что вообще каждый наш день связан с финансовой грамотностью, тем будет вам гораздо проще стать финансово грамотными, финансово независимыми, да? Добиваться своих финансовых целей. Итак, давайте начнем наш вебинар. И я хотела бы начать с темы сначала деньги, затем мы продолжим тему инфляция и потом курс валют. И далее слово возьмет Рита Михайловна. Так, я же могу сейчас, да, включить демонстрацию экрана? Я отключалась, да? Что-то как будто бы вылетела у меня презентация. Сейчас хорошо видно? Давайте продолжим, да, что у нас есть главная финансовая организация в нашей стране, да, это главный банк, скажем так, нашей страны, называется Банк России. Этот Банк России прогнозирует, сколько нужно денег и какие купюры нужны в разных регионах. Мы на карте России, которая сейчас изображена на нашей презентации, и видим, да, что, значит, указаны места и стоят знаки вопроса, да, в каких-то регионах денег нужно больше, в каких-то регионах денег нужно меньше. Это зависит от того, значит, изначально какие у них идут цифры для каждого региона, да, и в связи с тем, что если мы слишком много напечатаем денег, то окажется много лишних денег, да, если напечатаем меньше денег, то будет нехватка денежных купюр. Итак, мы разобрали, что у нас Банк России делает прогноз, да, тех купюр, которые нужно, в каком количестве, в каких регионах. И давайте разберемся, что такое деньги, и что деньги бывают наличные и безналичные, да, такие два вида денег. Наличные – это то, что мы держим в наших кошельках, это монеты и купюры. И в последнее время монет становится все меньше, больше становится купюр, и даже купюры уже меньше используем, чем раньше, потому что в основном сейчас оплачиваем все услуги, товары в магазинах безналичным путем. Да? То есть это определенные записи на банковских счетах, которые создают коммерческие банки, вам выдают банковскую карту, с которой вы оплачиваете ваши товары и услуги. И тут показан пример, как коммерческие банки создают деньги. Да? Вот из чего состоит прибыль банка. Значит, указано, что клиент принес на банковский депозит, на банковский счет, да, 100 тысяч рублей. Вот, и под ставку 10% годовых. Раньше были такие процентные ставки, сейчас процентные ставки немного меньше. Да? Он приносит это в банк. Из этих денег банк, в свою очередь, выдает человеку, которому нужен кредит 90 тысяч рублей под другой процент. Конечно, это будет процент больше, чем банковский депозит. Это, допустим, 20% годовых. Да? Вот. И разница между вот
между депозитом и между кредитом, то, что делает банковская организация, да, это их прибыль. Ну, понятно, что какую-то часть денег они брали сами у Центрального банка, тоже кредит они берут, да, и вот у них с этих 100 тысяч получилась прибыль 8 тысяч рублей, да. На самом деле денег больше не стало, просто это вот за счет того, что здесь процент меньше, у кредита процент больше, вот эта разница, она и создает прибыль банка от одних и тех же денег, да. Сколько же у нас наличных денег в стране? Это зависит от нескольких факторов. Во-первых, от того, в каком состоянии находится экономика страны, от потребностей этой экономики, да, в общем целом от инфраструктуры, а также от уровня развития платежных инструментов. Ну, я бы хотела сказать, что в нашей стране уровень развития платежных инструментов довольно высокий. Можно даже сказать, что один из самых таких развитых, да, что некоторые страны европейские, они даже в некоторых вопросах отстают, скажем так. Поэтому, что касается развития платежных инструментов, именно в банковской сфере в России, как, скажем так, очень развито это. И в разных странах бывает разное соотношение наличных и безналичных денег, да. Допустим, мы видим, что здесь примерно 2018 год, да, и всего денег в стране было 40 триллионов рублей. Из них у населения в депозитах, то есть на банковских счетах, было 32% от этой суммы, 13 триллионов рублей. Наличных было 20%, это 8 триллионов рублей. Ну и юридические лица, организации различные, 19 триллионов рублей, это составляло 48% от общего числа денег в стране. Ну, я думаю, что за 2 года картина, в принципе, сумма, может быть, стала больше, да, но, наверное, соотношение такое же и осталось. И такая есть тенденция в каждом мире, да, что с каждым годом потребность в наличных деньгах снижается. Но это связано с тем, что все переходит больше в электронный вид, да, и поэтому со временем, значит, наличных денег будет еще меньше, и все будет переходить уже в безналичную форму. Да? И мы видим, что в 2018 году было выпущено, в 2016 году было выпущено 250 миллионов банковских карточек, да? А до этого, в 2008 году, было их всего 100 миллионов. Я думаю, что сейчас таких карточек, наверное, стало 500 миллионов, если даже не больше. Итак, что же такое электронные деньги, да? Электронные деньги – это такой вид безналичных денег, который находится на счете банка, и они не требуют открытия банковского счета клиенту. Такие современные, скажем так, деньги, да, которые придут на замену уже наличным деньгам, к которым привыкли наши, ну, мы привыкли, наши родители привыкли, да, бабушки, дедушки. А сейчас уже время меняется, и сейчас уже наступает время таких электронных денег. Итак, сколько же денег должно быть в стране? Ну, такой точной цифры никто не скажет, да, потому что у нас экономика живая, каждый день происходят какие-то разные процессы, да, вот, и смотрим просто на динамику, темпы нарастания или сжатия объема денег. Если, значит, экономика на подъеме, да, то денег становится больше. В период спада, конечно же, денег становится меньше, вот. Поэтому все зависит от таких экономических процессов в стране, которые в данный момент происходят. Да? Если экономика в хорошем состоянии, то денег больше становится. А если дела не очень, то денег становится меньше. Могут ли быть лишние деньги в экономике? Ну, деньги лишние в экономике могут быть. Например, если лишнее количество денег было напечатано, как я уже вначале говорила, поэтому и прогнозируют, какое количество банкнот нужно в определенном регионе, да, для того, чтобы денег не было слишком много, скажем так, потому что это может разогнать инфляцию, да. А главный банк страны, центральный банк, он следит, чтобы денег не стало слишком много, потому что это может негативно сказаться на экономике. Итак, давайте с вами запомним, что в России именно в печатном виде
выпускает организация под названием Гознак, а заказ на количество денег делает Банк России. Наличные деньги – это только часть всех денег, которые обращаются в стране, потому что существуют еще и безналичные деньги, да, существуют электронные деньги. Да. Вот. Мы наблюдаем, что сейчас в мире снижается потребность в наличных деньгах, и так будет продолжаться и дальше. И мы запомним, что когда экономика на подъеме, то количество денег в стране растет. А теперь давайте поговорим, что же такое у нас Итак, что же это такое? И вот почему растут цены и кто может их сдержать, вот как раз тема отвечает на этот вопрос. Да? Что же такое инфляция? Это устойчивый рост общего уровня цен на товары и услуги. При этом отдельные товары могут заметно дорожать, а другие дешеветь. Сказано, что вчера можно было купить определенное количество товаров, да? А, например, сегодня на то же количество денег можно купить товаров либо больше, либо меньше. Это зависит от того, какой уровень инфляции в стране, да? Вот, простыми словами, это и называется инфляция, да? То, что съедает наши деньги. Итак, какая бывает инфляция? Она бывает нескольких видов, да? Низкая, до 6% в год. Это сейчас у нас в стране и в европейских странах, да? Это примерно вот такая инфляция. В нашей стране это примерно где-то 4-5%, официальные данные по инфляции. Значит, умеренная инфляция от 6 до 10%. Галопирующая инфляция от 10 до 100%. И как пример гиперинфляции можно привести ряд африканских стран, где, наверное, иногда в новостях вы видите, да, того, чтобы купить какой-то обыкновенный совершенно товар, да, продукты питания, например, и они отдают чуть ли там не большую-большую охапку денег. Ну, вот это пример такой гиперинфляции. Да. Галопирующая инфляция, скорее всего, это тоже что-то из развивающихся стран. Там инфляция тоже бывает разная. И, скажем так, экономика там не очень устойчивая. У нас в стране, я повторюсь, что сейчас инфляция низкая, потому что до 6% в год это считается низкой инфляцией. Для любой страны самое важное, чтобы все-таки инфляция была стабильной и низкой, потому что именно тогда люди смогут планировать свои бюджеты, да, планировать свои личные финансовые планы на несколько лет вперед. Допустим, запланировать на 3-5 лет свои покупки, если это в обычной жизни, да, или если это организация, то запланировать свой бюджет. Вот. Можно будет запускать какие-то новые бизнес-проекты, что-то можно инвестировать, что-то просто копить, положить на депозит. Да? Поэтому для каждой страны очень важно, чтобы стабильность была в этом вопросе. Давайте посмотрим. Здесь показано на графике, в каких странах примерно какой уровень инфляции. Да? Это данные за 2017 год. Ну, я думаю, что, в принципе, не очень сильно все изменилось, хотя прошлый год у нас был пандемийный, довольно сложный, да, но многие страны неплохо справились, в том числе и Россия. И у нас официальные данные, что инфляция у нас до 5%. Итак, как же измеряют инфляцию? Да? Ее измеряют с помощью индекса потребительских цен. То есть сравнивать стоимость потребительской корзины. Есть определенные товары, которые входят в эту потребительскую корзину, да, и определенный период оценивается стоимость набора данной потребительской корзины товаров и услуг в России. Вот, и исходя из этого анализируется, значит, повышение цен
и потом даются официальные уже данные. Ну, мы здесь на графике видим, да, что то, что можно было купить в 2002 году за 2812 рублей по набору потребительской корзины, в 2009 году это стоило уже 7292 рубля, в 2018 году еще больше, да, 14 тысяч с чем-то, потому что в 2014 году у нас был такой скачок, да, определенный. Но, значит, инфляция, она ежегодно происходит, это как бы процесс такой естественный, но в некоторые периоды она бывает разгоняется больше, чем необходимо, и тогда тут уже начинает работать Национальный банк. И тут, значит, как раз рассказываю, что я цифра неработающих есть, для работающих есть, для пенсионеров есть тоже цифры, да, или просто там берут данные определенной семьи, в которой есть дети, например, да, и здесь вот состав потребительской корзины указан. Здесь есть и продукты питания, и Итак, мы видим, что состав продовольственной потребительской корзины он состоит, значит, из продуктов питания. Это то, что мы покупаем изо дня в день, обычные наши товары. Да? Также мы не можем обойтись без одежды, допустим, и без определенного вида услуг, например, жилищно-коммунальные услуги. Да? Вот, и поэтому оценивается состав потребительской корзины, исходя вот из вот этих вот наших повседневных расходов. И почему же растет инфляция, да? Это бывает в нескольких случаях. Например, если спрос превышает предложение, да, если национальная валюта ослабла, вот, и во всем мире, например, инфляция высокая. То есть мы идем вслед за всем миром, да. Ну и чем опасна высокая инфляция? Почему стараются, чтобы инфляция все-таки была именно стабильной и при этом довольно низкой, да? Если будет очень высокая инфляция, то мы уже не сможем запланировать наперед то, что можно, например, запланировать при невысоком уровне инфляции. И это очень, скажем так, плохо для роста экономики страны, да? И обычным людям, нам с вами тоже делать сбережения невыгодно, потому что часть денег может съесть вот такая высокая инфляция. И брать кредиты предпринимателям, например, становится уже невыгодно. Будут очень высокие процентные ставки по кредиту, и тогда им будет нелегко выжить их бизнесу, скажем так. Да? И в целом нестабильность на финансовых рынках, она приводит к тому, что происходит нестабильность вообще во всей жизни. Поэтому инфляция – процесс такой, который необходимо контролировать, скажем так. И можно ли заморозить, например, цены, чтобы они не росли, да? Иногда мы слышим в новостях, что предлагают там кто-то, что почему, значит, в государстве не замораживают цены на определенные важные товары. Надо это сделать, чтобы людям было жить было легче, чтобы товары не дорожали. Ну, дело в том, что мы живем в стране с рыночной экономикой, и поэтому здесь рынок определяет цену на товары и услуги, да, и если будут такие процессы, как замороженные цены, это может привести к тому, что будет дефицит товаров, и вслед за этим будет снижено качество этих товаров. Да? Такой процесс как бы уже мы проходили в 90-х годах, когда мы были маленькие, такой процесс был, но это, как говорится, было не очень хорошо. Поэтому в связи с тем, что мы живем в рыночной экономике, у нас не государство контролирует цены, а рынок сам. Этот процесс как бы происходит естественным образом на рынке, скажем так. Единственное, что сдерживать инфляцию может Банк России, вот, потому что
Он стремится снизить инфляционные ожидания, чтобы для нашей экономики было, как, скажем так, были созданы нормальные условия для развития нашей экономики в стране, да, поэтому задача Центробанка контролировать вообще, что происходит с нашей инфляцией. Они вот следят за этим процессом. Вот. И что такое инфляционное ожидание, да? Если люди ожидают повышения цен, то это подстегивает инфляцию каким образом? И мы тут видим на картиночке, да, что если люди начинают тратить больше денег, то инфляция сама разгоняется, она растет, да, и таким образом начинается уже рост цен на разные товары, да, и таким образом конечный товар тоже начинает повышать начинается повышение цен на конечный товар, и таким образом уже подорожавший товар и так уже предлагают людям, и продолжается процесс этот, да, что люди стали тратить больше денег, растет инфляция и так далее. И вот такой процесс идет постоянный, да, что уже как бы сложно его остановить. И в таком случае какой должна быть инфляция в России? Ну, для нашей страны, значит, стабильно невысокая инфляция 4% в год. В принципе, сейчас она у нас примерно 4-5%. Это как бы вариант нормы, да, скажем так. Ключевая ставка Центрального банка недавно была повышена с 4,25 до 4,50, 4,5% в год, что, в принципе, было ожидаемо, ну, в связи с тем, что в прошлом году там был довольно сложный год для всего мира, не только для России, да, и... Итак, давайте подведем по поводу темы инфляция тоже итоги. Инфляция – это устойчивый рост общего уровня цен. Если высокая инфляция, это не очень хорошо, то есть это всегда плохо, скажем так, да. И для нашей страны нормальный уровень инфляции – это 4% в год, ну, 4-5%, скажем так, в год, да. И давайте поговорим, что такое валюты, потому что без вопроса, что такое инфляция, деньги и валюта, значит, мы не можем начать говорить вообще о финансовой грамотности. Да? Что такое курс валют и какой курс в нашей стране? Итак, что такое валюта? Это такая денежная единица национального государства. И есть также и коллективные валюты, которые используются сразу же в нескольких странах. Например, такой валютой можно назвать евро. Да? Почему? Потому что в европейских странах в основном вот такая валюта – это евро. Вот в Великобритании своя валюта, да, фунт стерлинга. В Соединенных Штатах Америки это доллар Соединенных Штатов Америки. Есть такие известные валюты, как юань – это в Китае, и иена – это в Японии, допустим, да. Вот. В России это рубль. И вот здесь вы видите на картиночке такие международные названия валют, в том числе и евро, и доллар, и юань, и иена, по-моему, да, что часть картинки я не вижу, и вот рубль внизу самым, зеленым цветом закрашен. Итак, что же такое валютный курс? Валютный курс – это отношение одной валюты к другой. Например, он определяет, сколько стоит денег, чтобы купить 1 доллар. В 2013 году. На сегодняшний день за 1 доллар нужно отдать 75 рублей. Примерно так. Итак, какие валютные режимы бывают? Ну, их в основном 3. Это вот свободно плавающий. Сейчас в России наблюдаем мы свободно плавающий как раз. Что такое плавающий курс валют? Плавающий курс валют определяет рыночные факторы.
государство практически не регулирует. То же самое, что я говорила вам в теме инфляция, да, что мы, значит, живем в условиях рыночной экономики, государство не регулирует, да, такие вопросы, это регулирует сам рынок. Если, например, управляемый плавающий курс валют, да, то в таком случае Центральный банк будет контролировать курс. И вот одна из форм управления, например, это валютный коридор. Если курс выходит за границы коридора, то Центральный банк совершает такие процессы, которые называются интервенцией. Он покупает или продает валюту для того, чтобы курс оставался на определенном уровне. И вот мы видим на картиночке, да, что есть верхняя граница коридора и нижняя граница коридора. Вот этого коридора. Если начнется, значит, перекос в ту или в другую сторону, например, нижняя граница коридора или верхняя граница коридора, да, то Центральный банк уже тогда начнет покупать или продавать активно валюту для того, чтобы ее цену вернуть обратно в границы этого коридора. То есть вот это и есть управляемый плавающий курс валют. Как пример, да? И здесь на картинке он как раз-таки изображен, этот валютный коридор. Ну и, например, сейчас вот в основном все говорят про доллар, да? Вот сейчас, например, нижняя граница коридора у доллара где-то 70 рублей, верхняя граница коридора где-то 80 рублей. И вот в пределах вот этого коридора 10 рублей, да, доллар так и ходит. То есть, в принципе, то, что сейчас происходит с долларом, это, ну, процесс такой, ну, понятный, скажем так. В этом ничего такого нету, необычного, да? И что такое фиксированный курс валют? Самый жесткий режим, когда вот Центральный банк привязывает курс к валюте другой страны. Вот четко правило есть, вот, например, вот с сегодняшнего дня доллар будет стоить только, например, там 70 там, с лишним рублей. И там цена фиксированная, и она не меняется. А решение принимает Центральный банк России. Вот это называется фиксированный курс валют. Это самый жесткий режим, когда все по правилу, тут рыночные механизмы уже не работают, скажем так. А в нашей стране с ноября 2014 года действует режим как раз-таки плавающего курса. Это такой самый оптимальный, да, режим, когда рыночные механизмы работают, и государство, ну, практически не вмешивается в курс валют. Да? Это все рыночные вопросы, скажем так. И почему же курс рубля стал плавающим? Да? Ну, опять-таки потому, что мы живем в условиях свободной рыночной экономики, да, и курс должен быть отрегулирован рынком, а не государством. И мы стремимся к тому, чтобы у нас страна была как бы развитая, поэтому, как и в ряде других развитых стран, у нас именно такой плавающий курс. Банк России при этом может проводить интервенции, да, если, например, какая-то возникает, ну, такая кризисная ситуация, да, как я уже говорила, чтобы цена не выходила из коридора, нижней границы или верхней границы коридора. Вот только в этом случае Банк России может проводить такие интервенции. Это происходит не часто, только именно в критические моменты. То есть там, скажем так, не всегда и не постоянно это происходит, только по необходимости острой. Итак, мы с вами говорили о том, что такое инфляция, да, и теперь давайте поговорим, как они связаны между собой, да, как связаны курс валюты и инфляция. Значит, ослабление курса влияет на инфляцию неоднозначно, значит, сдерживает инфляцию. Это когда местные товары становятся дешевле импортных, тогда, значит, нашим производителям будет гораздо легче расширить производство, тогда цены на товары не будут расти. И может также ускорять инфляцию. При ослаблении внутренней валюты дорожают импортные товары, да, и становится дорого покупать те товары, которые привязаны как раз-таки к курсу валюты. То, что у нас государство само покупает, значит, за рубежом, вот на эти товары как раз-таки цены будут расти. Например, если очень сильно вырос курс доллара, да, то однозначно сразу же вот бытовая техника начнет дорожать. Это такая есть взаимосвязь определенная, да?
Вот. Но зато местные товары, они становятся дешевле импортных, и их начинают больше продавать. Да? И производителям как бы становится в этом плане выгодно. И цены на товары именно отечественного производства, они расти не будут. Вот такая есть как бы взаимосвязь определенная. Да? Поэтому если вы будете это понимать, и чем раньше вы это будете понимать, тем будет вам гораздо легче планировать свои покупки и так далее. То есть все будет зависеть от того, там, какой курс доллара сейчас, какая сейчас в стране инфляция и так далее. Если вы будете в этом разбираться, то можете уже как бы планировать свои покупки таким образом. Итак, давайте подведем итоги, что валюта – это денежная единица национального государства. У нас в стране это рубль, да? И что валютный курс – это отношение одной валюты к другой, и что валютный режим, он может быть трех видов, либо свободно плавающий, ну, как у нас в России, да, управляемый плавающий, это когда Центральный банк страны может проводить интервенции, то есть покупать или продавать валюту для того, чтобы она не выходила за границы, нижние границы, верхние границы коридора цены, да, либо фиксированным, когда Национальный банк страны полностью контролирует ситуацию с валютой и сам устанавливает валюту. В этом случае рыночные механизмы не работают. Да? И давайте запомним, что в 2014 году Россия перешла как раз-таки к режиму плавающего курса. Итак, сегодня мы с вами прослушали о том вообще, что такое деньги, что они бывают наличные, безналичные, что их заказывают по заказу Главного банка России, Банк России на предприятии, которое называется Госзнак, что деньги бывают электронные, что наличных денег у нас становится с каждым годом все меньше. Да? Мы узнали, что такое инфляция, как она влияет на стоимость товаров и услуг, что такое потребительская корзина. И также мы узнали с вами взаимосвязь валюты и инфляции и вообще, что такое валюта. Сейчас я бы хотела остановить демонстрацию и передать слово уже Рите Михайловне Якушевой, которая расскажет о том, что такое финансовая грамотность. И то, что с ней мы как раз-таки сталкиваемся ежедневно. Каждый день мы сталкиваемся с вопросами, которые связаны с финансовой грамотностью, именно потому, что мы ходим там, в магазин, покупаем товары каждый день, да? Мы каждый день ездим на транспорте, мы каждый месяц оплачиваем какие-то услуги, товары, и так будет происходить всю нашу жизнь, да, сознательную. Как только мы начинаем знакомство с деньгами, значит, мы уже начинаем знакомство с финансовой грамотностью. Поэтому сегодня будет очень интересный и важный урок. Теперь вы знаете, что такое деньги, и теперь мы уже можем говорить о том, что такое финансовая грамотность. И я передаю слово Рите Михайловне. Да, добрый день еще раз. Очень интересная была лекция Светланы Александровны. Тем более теперь мы узнали, да, что Банк России, вот его логотип, вот этот Банк России, он контролирует все процессы, связанные с деньгами в нашей стране. То есть он знает, какому региону сколько нужно денег, он знает, какую потребительскую корзину, уровень потребительской корзины нужен для каждого из нас, чтобы нам на все хватало, да, и сдерживает курс инфляции, чтобы наших доходов хватало на наши расходы, скажем так. Вот. А теперь мы узнаем с вами, как же быть с деньгами на «ты» и зачем быть вообще финансово грамотным. Сейчас как раз вы в том возрасте, когда перед вами открывается большое количество возможностей. Впереди много целей. Кто-то хочет поступить в престижный вуз, кто-то мечтает об успешной карьере, а кто-то хочет обзавестись собственной квартирой или машиной. Да? Но все равно все наши цели, они все предугаданы, и в принципе у каждого из нас одни и те же цели практически. Все это достойные задачи. И главное, нужно к этим задачам вовремя прийти. И быть с деньгами на «ты» – это не означает, что к ним нужно относиться легкомысленно, а это прямая аналогия с правилами дорожного движения и с обращением с огнем, а также финансовой дисциплины. Вот как нас учат, да, например, вести себя правильно на уроке, вот так же и правильно вести себя нужно с деньгами. Сегодня вы узнаете, как управлять доходами и расходами,
как составлять финансовый план, как пользоваться финансовыми инструментами и услугами, как избегать финансовых ошибок и понимать риски, и как отстаивать свои права в мире финансов. И этому всему я постараюсь вас сегодня научить. И давайте подумаем, да, вообще, какие качества свойственны финансово грамотному человеку. Вот для себя сейчас прикиньте и посмотрите на слайд. Финансовая грамотность – это одно из условий, позволяющих добиваться успеха. Заработать деньги сложно, хотя в этом может и повезти, но сохранить их тоже весьма непростая задача. И универсального решения нету, то есть нет каких-то специальных одинаковых решений. У каждого человека они свои, и каждый выбирает для себя сам. И каждый также несет ответственность за свои финансы. И это вы должны знать уже сейчас. Итак, давайте для начала разберемся, чем финансово грамотные люди отличаются от тех, которые ничего не знают о финансах. Финансово грамотные люди, они ведут учет расходов и доходов, потому что они хотят оценить свои возможности и планировать покупки. Вот смотрите, вот здесь у них график, да? Они составляют график, они все свои расходы они аккуратно записывают в специальную тетрадь, либо ведут в специальное приложение и ведут учет. А также они в конце месяца анализируют свои траты. Что-то, может быть, они свои траты они пересматривают, какие-то расходы, да, и начинают экономить. В целом финансово грамотные люди, они тратят меньше, чем зарабатывают. И в целом нужно стараться тратить меньше, чем зарабатываешь. А если уж пришлось взять в долг, то нужно точно рассчитать, что ты его отдашь, и у тебя хватит на это сил и времени. Финансово грамотные люди знают свои права. Вы всегда должны знать, куда обратиться за помощью. Если ваши права были нарушены, например, с вашими деньгами совершили какие-то незаконные действия, или вас обманули мошенники, да, или у вас украли карту банковскую, что делать в этом плане? И сегодня вы узнаете, как поступать в таких моментах. И мы постараемся вас предостеречь. Финансово грамотные люди имеют сбережения. В целом копить уже можем прямо сейчас, да? Вот у нас у всех есть копилочка, и финансово грамотные люди, они имеют сбережения. То есть копить деньги нужно начинать чем раньше, тем лучше. Потому что если задуматься о том, что будет с нами через 10 лет или через 20 лет, никто не знает. Но если в течение этого времени, 10 или 20 лет копить деньги и откладывать хотя бы небольшую сумму каждый месяц, то через 10 или 20 лет мы получим довольно-таки ощутимые сбережения. И эти сбережения нам помогут справиться с той или иной ситуацией в нашей жизни. Финансово грамотные люди, они владеют информацией, то есть они умеют выбирать финансовые услуги. Они умеют выбирать актуальную информацию, отличать официальную информацию от вымышленной, да, и правильно этой информацией пользоваться, то есть пользоваться в своих интересах. И они умеют выбирать финансовые услуги. Чтобы выбирать финансовые услуги, нужно не идти в первый попавшийся банк или не обращать внимание на рекламное сообщение, да, которое мы увидели по телевизору, что нам гарантируют там высокий доход и так далее. То есть нужно проверять обязательно. И сегодня мы узнаем, как проверять финансовые организации. Как вы думаете, сколько процентов населения Земли имеют способности к ведению собственного бизнеса? Вот все нам говорят каждый день, да, чтобы быть успешным, достаточно, нужно стать бизнесменом, нужно стать предпринимателем, нужно вести свой бизнес, чтобы быть успешным. Вот просто работая там, на работе, на дядю там, и так далее, быть успешным невозможно. На самом деле
Всего 2% людей склонны создавать собственный бизнес и вести предпринимательскую деятельность. Нужно понимать, что предпринимательство – это огромная ответственность, огромная, не только за себя, но и за своих сотрудников, если у тебя большая фирма. Поэтому, если у вас есть какая-то бизнес-идея, то вы можете попробовать себя в этом. Но если вы хотите стать, например, учителем или воспитателем, да, и посвятить свою жизнь работе с детьми, или посвятить свою жизнь работе, допустим, водителем, это тоже очень отличная работа, которая может принести стабильный доход. Самое главное, чтобы соблюдать ну, как в любой работе, нужно соблюдать дисциплину, именно финансовую дисциплину, то есть удержаться от соблазна сразу тратить все свои деньги. Потому что сколько бы ни было у нас денег, да, если мы будем тратить их сразу, то толку от них абсолютно не будет. Нужно научиться расставлять приоритеты, знать, что тебе конкретно нужно. И, соответственно, контролировать риски. Что такое контроль рисков? Это нужно научиться выбирать. Если мы заключаем, ну, приходится заключать какой-то договор, то нужно этот договор изучать. И, естественно, если перед вами стоит выбор или так, то выбирать тот выбор, который оптимально вам нравится. Давайте посмотрим, как распоряжаются деньгами взрослые. Взрослые, вот посмотрите, здесь показан общий бюджет, да? 60% от бюджета у нас уходит на оплату товаров и услуг. Сюда входят продукты, одежда, парикмахер. Вот как раз продукты – это та потребительская корзина, о которой говорила Светлана Александровна в своей лекции. Обязательную часть мы включаем обязательно, это сбережение. Образование занимает у нас небольшую роль, потому что мы можем тратить на какие-то онлайн-курсы, на репетиторов и так далее. Да? Развлечения, путешествия – это тоже обязательная часть нашей жизни. Транспорт, естественно, мы же не ходим пешком на дальние расстояния, мы пользуемся либо услугами автобусов, либо такси. И обязательные платежи и взносы, сюда мы включаем коммунальные услуги. Это плата за воду, электричество, газ и так далее. С возрастом наши цели меняются и становятся масштабнее. Давайте сравним. Вот, например, с детства, да, мы мечтаем сначала о велосипеде, потом о телефоне или планшете, потом это перерастает в скутер, потом и у нас идет образование, потом мы хотим отдыхать где-нибудь за границей у моря, и наши желания вырастают до автомобиля. На самом деле наши желания действительно, они меняются. Они зависят от нашего настроения, они зависят от нашего дохода, они зависят от того, кто вокруг нас находится, да, какое наше окружение. Всегда нужно ставить перед собой цели. А как добиваться таких целей? Вот мы поставили перед собой цель, да, допустим, мы хотим, ну, запланировали себе купить новый телефон. И что в первую очередь нам нужно сделать? В первую очередь нам нужно оценить свои текущие доходы. Какие у нас могут быть? Ну, это могут быть карманные деньги, подработка, социальное пособие, которое мы получаем, зарплата и так далее. Да? Мы определяем цель, то есть вот мы определили цель – телефон или планшет. Планшет у нас стоит, ну, пусть он будет стоить 20 тысяч рублей. И мы составляем план доходов и расходов, учитывая все обязательные платежи, то есть мы вычитаем из нашего дохода все обязательные расходы, смотрим, какой у нас остается остаток, и определяем сумму, которую мы захотим накопить. Вот. И начинаем, соответственно, копить. Например, мы откладываем по 2000 рублей, да? И смотрим, что, в принципе,
если у нас есть доходы в виде карманных денег, у нас были подарки, допустим, нам дарили какую-то наличную сумму, да, у нас есть определенные расходы и, соответственно, накопления. Вот, мы смотрим. И получается, если мы в течение 9 месяцев мы копим, то мы получаем вот такую вот сумму 15 тысяч рублей. Ну, этой суммы до 20 тысяч нам недостаточно, да, и можно приплюсовать к ней подарки. Если они еще у вас сохранились, как бы вот эти вот подарочки можно сюда приплюсовать, и все, и мы в течение 9 месяцев получаем новенький телефончик. Какие еще финансовые инструменты и услуги можно использовать? Для сохранения и приумножения денег можно открыть депозитный счет в банке. О том, какая ставка устанавливается на депозитные счета, Светлана Александровна сказала ранее, да, что Центральный банк России, он контролирует ключевую ставку, и вот максимальная ставка по вкладам, она составляет на данный момент 4,5% годовых. То есть если у вас есть определенная сумма, допустим, 10 тысяч, да, вы положите ее на расчетный счет в банке, ну, 10 тысяч, скажем так, там будет не очень большой доход, там всего 4,5 рубля получается за год. Ну, можно взять побольше сумму, да, но в течение нескольких лет, если держать эти деньги в банке, то, соответственно, доход увеличится в разы. Вот, это тоже неплохое такое подспорье для накопления. В принципе, надежнее инструмента пока еще не придумали, чем депозитный счет в банке. Потому что, во-первых, депозиты в банке, они застрахованы агентством по страхованию вкладов, и сумму до 1 400 000 рублей при отзыве лицензии у банка можно спокойно вернуть. Вот, ну, соответственно, если сумма будет свыше, то, к сожалению, это уже не страховой случай, то все равно вам максимальная сумма, которую вы сможете вернуть, это 1 400 000. Можно застраховать свою жизнь, здоровье и имущество в страховой компании. Вообще страхование жизни – это такой очень важный тоже инструмент, именно подходит для финансово грамотных людей, потому что мы не знаем, что с нами завтра произойдет, да, 2020 год и этот год тоже показывают, что, ну, очень много таких непредсказуемых ситуаций, и вот даже тот же коронавирус, как бы, да, он показывает, что каждый может заболеть или из-за пандемии остаться без работы. Поэтому к таким случаям нужно быть готовым. И если вдруг вы, ну, вы захотите застраховать себя или свое имущество, то не нужно этого бояться, а нужно идти и делать. Ну, естественно, нужно для начала выбрать страховую компанию. Все мы когда-нибудь станем старенькие, да, поэтому мы сегодня поговорим немножко о пенсии, чтобы на пенсии вы могли вести привычный уровень жизни, допустим, а не работать, да, потому что работать, ну, в 55 лет это уже не очень легко, скажем так. И обычно в таком возрасте, ну, работать вообще не рекомендуется. Вот, поэтому можно заранее копить на свою старость и готовиться к пенсии. Начиная с раннего возраста, да, начиная вот с самой-самой первой зарплаты можно уже откладывать на свою пенсию. Можно заключить договор с негосударственным пенсионным фондом или со страховой компанией. Вот, ну или как вариант откладывать на свою пенсию, вот, пожалуйста, используя депозит в банке. Естественно, можно увеличить свои доходы и за счет получения дополнительного дохода в виде инвестиций. Инвестировать можно в ценные бумаги, это акции, облигации. Вот, с этим инструментом вы можете самостоятельно, подробно ознакомиться, но это очень сложный инструмент, и лучше прибегать к нему
именно с помощью специалистов, которые занимаются этим долгое время и которые внесены в реестр Центрального банка Российской Федерации. То есть нужно осмотреть, заходить на сайт обязательно cbr.ru и проверять наличие лицензии у брокера, у банка, у страховой компании, потому что всю эту деятельность контролирует как раз Центральный банк России. Давайте посмотрим подробнее, да, для чего нам нужны банки. Банки вообще такие универсальные сейчас становятся организации, потому что посмотрите на Сбербанк, да, зеленый банк. Вот. Там и служба доставки, там и телевидение, там и так далее. Вот же множество услуг. Вот и непонятно, уже банк это или что. Но функционал у банков один и тот же. Все равно они нужны для того, чтобы там можно было положить деньги на депозитный счет, чтобы можно было оплатить какие-то услуги, налоги, штрафы, чтобы можно было перевести деньги друг другу, чтобы можно было оформить банковскую карту или заменить поврежденные банкноты, потому что нигде в другом месте вы не сможете это сделать. То есть вы нашли или у вас порвалась банкнота, чтобы не выкидывать ее, вы можете прийти в банк и в банке обменять. Можно в банке обменять валюту и получить кредит. Есть еще такие компании, они называются микрофинансовые организации, то есть такой функционал более ограниченный, чем у банков, но в принципе там можно получить потребительский заем и получить предпринимательский заем, да? Ну и также они предлагают еще и разместить депозиты под чуть более больше процент. Вообще от итальянского слова банк происходит от итальянского слова банко, который переводится как стол или скамья. Интересно, да? Так в Венецианской республике называли скамейки, на которых менялы и ростовщики раскладывали монеты и деловые бумаги. А если ростовщик разорялся и не мог выплатить деньги по своим платежным обязательствам, то эту скамейку ломали об его же голову. От итальянского банкротто, сломанная скамья, происходит современное слово банкрот. Вот смотрите, когда все это у нас как созвучно, да? То есть банк это нечто такое устойчивое, а банкрот это что-то такое сломанное, да? Поэтому вот я хотела бы, чтобы вы сегодня это запомнили и как бы зафиксировали для себя, что лучше иметь дело с чем-то устойчивым, но мы не рекомендуем все-таки пользоваться услугами микрофинансовых организаций, потому что, смотрите, если получить в банке можно кредит под 15% годовых, да, то в микрофинансовой организации такой процент будет составлять 365%. И это абсолютная правда. То есть есть вероятность того, что если вы оформите кредит не в банке, а захотите оформить ее в микрофинансовой организации, даже какую-то небольшую сумму, то эта сумма может превратиться в несколько сотен тысяч буквально там за 2-3 месяца. Поэтому вы об этом должны прекрасно знать это и понимать ту ответственность, которую вы на себя принимаете, оформляя кредитные обязательства. Давайте посмотрим, для чего нам нужны страховые компании. И я ранее сказала, что в страховой компании можно застраховать здоровье и жизнь, можно застраховать свою гражданскую ответственность и застраховать имущество, квартиру, автомобиль, загородный дом. И также дорогую технику, даже телефон могут застраховать там, и так далее. Да? Вот. Вообще, для чего? Потому что страхование – это защита от рисков, которую осуществляет компания-страховщик за вознаграждение. Если наступает страховой случай, то страховая компания компенсирует все ваши потери в пределах страховой суммы. Страхование бывает обязательным или добровольным. Обязательным оно может быть, например, когда вы оформляете кредит. Да, тогда оно будет обязательным. Или когда вы будете покупать автомобиль. Вот.
тогда нужно будет обязательно оформить ОСАГО. Это обязательное страхование автогражданской ответственности. И такая страховка автомобиля, она позволяет компенсировать потери третьих лиц, которые возникают вследствие ДТП, допустим, да, которую вы совершили или которое совершено с вами, с вашим участием. Также у нас у всех есть полис медицинского страхования. Это полис обязательного медицинского страхования, такой полис ОМС называется, да? Вот, благодаря которому нам оказывают бесплатную медицинскую помощь. И это распространено, кстати, только у нас в России. А в случае с добровольным страхованием вы сами решаете, что страховать. Как раз вот здесь вот у вас застрахование имущества, жизни, и как раз вот вы можете еще и выбирать, как бы от каких несчастных случаев себя можно застраховать и застраховать свое имущество. Давайте дальше пойдем. Вот, мы поговорим сейчас, давайте, о том, как формируются наши пенсионные накопления. Конечно, для вас пенсионный возраст – это вообще дело далекое, наступит еще не скоро, но я уже говорила о том, что в пенсию сейчас выходят в 55 лет, это женщины, а мужчины в 60. Поэтому представьте, сколько вам жить, да? Вот, до пенсионного возраста. Кажется, ой, там сколько. Ну, смотрите, как бы ни получилось, как в той басне, да, как про стрекозу и муравья. Наверное, все из вас это знают, что муравей работал, откладывал. Вот сейчас мы дальше с вами как раз пройдемся. Вот. Ну, давайте посмотрим для начала, какая бывает пенсия. Это государственная пенсия, собственные сбережения и дополнительные источники дохода. Например, если есть вторая квартира, то можно ее сдавать в аренду и получать дополнительный доход. Давайте посмотрим. Вот как раз. И про стрекозу и муравья, да? Вот. Как вы уже поняли, вы сами можете повлиять на свою пенсию. Давайте посмотрим, как вы можете повлиять на ваш уровень жизни, на своей пенсии, да? Мы видим, что при одинаковых доходах, вот смотрим, жизнь до пенсии, у муравья и у стрекозы были абсолютно одинаковые доходы. Вот это вот голубой столбик – это уровень дохода. А мы видим, что при одинаковых доходах расходы муравья составляют всего 50% от общего заработка, а у стрекозы 100%. То есть она сколько получала, столько и тратила. А на пенсии расходы муравья и стрекозы сократились, но муравей копил. И поэтому государственная пенсия, он получает еще и накопительную, самостоятельную, то есть то, что он накопил. И в принципе его расходы, они остались на том же уровне, то есть он ни в чем себе не отказывает. Он живет, как и жил в молодости, да? Вот. Он живет привычной жизнью. А что же делает стрекоза? Давайте посмотрим. А она, получается, что она вынуждена обходиться тем, что есть. То есть то, что ей дает вот государство, вот эта мизерная часть, вот она у нее остается, видите, вот красненькая. Вот. И то, что там чуть-чуть она накопила. И все, и посмотрите, насколько у нее упали ее расходы, да? Как ей приходится бедно экономить, и как ей приходится бедно жить, и во всем себе отказывать. Вот поэтому, чтобы не быть как стрекоза, нужно заботиться об этом заранее. Давайте посмотрим, как можно получить дополнительный доход с помощью инвестиций. Ну, я сказала ранее, что и повторяю, что такой инструмент, как ценные бумаги, и в целом как бы инвестиции – это очень сложный инструмент, который даже недоступен многим взрослым. И к этому нужно учиться. И учиться нужно не у тех, кто предлагает свои услуги в Инстаграме, а учиться нужно у профессиональных брокеров и у профессионалов, которые работают на рынке не менее 10 лет и которые внесены в реестр тех компаний, которые имеют лицензию работы в нашей стране, в Российской Федерации.
Инвестиции – это большая ответственность. Вы все время должны следить за вашими вложениями и принимать решения обдуманно. И можно посмотреть вот два примера, да, которые показывают, как может меняться ситуация на рынке ценных бумаг. Допустим, компания, издающая компьютерные игры с 1989 года, за 5 лет превратилась в полного банкрота, несмотря на то, что компания выпускала известнейшие во всем мире игры. Вот посмотрите, да? То есть они абсолютно, этот рынок абсолютно, скажем так, нестабилен. Он зависит от многих факторов. И акции как могут, ну, например, они могут очень быстро вырасти в цене, и также быстро они могут рухнуть. И как раз вот Светлана Александровна рассказывала о том, что когда мы живем во время рыночной экономики, то нужно помнить про риски. Рынок ценных бумаг может приносить хороший дополнительный доход, но ответственность как инвестора никто не отменял. И потом искать виноватых и так далее. То есть сначала нужно очень-очень тщательно изучить этот инструмент, прежде чем входить туда. Давайте посмотрим, как же не потерять свои деньги. Чтобы не потерять свои деньги, вам необходимо запомнить несколько обязательных правил. Никогда не давайте деньги в долг без расписки. Никогда не обращайтесь в организации без лицензии или записи в Госрегистре Центрального банка Российской Федерации. Никогда не давайте свой паспорт сомнительным лицам. Никогда не пользуйтесь картой в подозрительных банкоматах и малолюдных местах. Итак, для того, чтобы достичь финансовых целей, мы не должны совершать финансовые ошибки. И для этого нужно работать, постоянно работать над собой. Давайте посмотрим, какие же нам дают советы. Да? Нужно вести учет расходов и доходов. Нужно подробно изучать организацию, с которой собираетесь сотрудничать, прогуглить, посмотреть отзывы, проанализировать, какие продукты она предлагает. Да? Подумайте минимум 3 дня, прежде чем принимать финансовые решения. То есть прежде чем что-то купить, лучше подумать. Первый день у нас идея, второй день сбор информации, мы собираем, анализируем, и третий день принятие решений. Давайте жить по такому плану, потому что это самый оптимальный план, чтобы не купить что-то ненужное. Сравнивайте финансовые продукты и услуги на основании информации с сайтов поставщиков услуг. И смотрите, чтобы эти сайты были официальными, чтобы это был официальный источник. Передавайте деньги только после изучения и заключения договора. И не стесняйтесь задавать вопросы, потому что это ваши деньги. И никогда не стесняйтесь просить скидку. Скидка – это не признак бедности, это признак бережливости и экономии. Помимо полезных финансовых инструментов, существуют услуги, которые стоит обходить стороной. Естественно, это финансовые пирамиды. Потому что классическая финансовая пирамида – это схема мошенничества, в которой прибыль первым участникам первое время выплачивается за счет новых участников. Однако сейчас пирамиды изменились. Они маленькие, работают очень быстро и не платят вообще никому, даже самым первым клиентам. И вот такие вот новые разновидности и схемы обмана появляются практически каждый день, и распознать их не всегда легко. Те, кто принимает участие в подобных схемах, надеясь на легкие деньги, всегда остаются в проигрыше. Кстати, за организацию финансовых пирамид с 2016 года установлена уголовная ответственность. Поэтому имейте в виду, что лучше никаких дел не иметь с финансовыми пирамидами. Кроме того, никаких дел не нужно иметь с игровыми автоматами, азартными играми и казино. В нашей стране азартные игры на деньги запрещены, кроме нескольких специальных игорных зон. В них все рассчитано так, чтобы вы рано или поздно проиграли все ваши деньги до копейки. Что же касается букмекерских контор, которые сейчас широко рекламируются, вы должны помнить, что хотя они и разрешены, но риски проигрыша очень высокие. Форекс тоже популярное такое, популярное, скажем так, слово, да?
Вот. Рынок торговли валютой по свободным ценам через коммерческие банки или специализированные центры торговли. Помните, это очень сложный инструмент, и в котором кроется очень большая опасность. Велик шанс столкнуться с недобросовестным брокером или спекулянтом, который воспользуется вашим незнанием и обязательно обманет вас. Поэтому лучше пользоваться, если вдруг вы решите когда-нибудь воспользоваться услугами брокеров, то делайте это только с проверенными партнерами. Некоторые люди не любят работать и предпочитают зарабатывать путем обмана. Ну, таких людей, как правило, называют мошенниками. Чтобы не оказаться в неприятной ситуации, вы всегда должны быть начеку и не доверять ваши деньги кому попало. Давайте разберем несколько таких ситуаций. Например, когда страховая компания отказывается оформлять ОСАГО. Значит, с этой компанией вообще не нужно иметь никаких дел, потому что ОСАГО – это обязательное страхование автомобильной ответственности, да, как мы уже сказали, это обязательная страховка, которую вы должны будете сделать обязательно. И если страховая компания отказывается оформлять, то, извините, нужно писать заявление в Роспотребнадзор, ну и, соответственно, обратиться в приемную Центрального банка Российской Федерации с жалобой на эту страховую компанию. Если вдруг случилось так, что на вас оформили кредит или заем без вашего ведома, это уголовное преступление. И вам также нужно обратиться в банк, где на вас оформили кредит, да? Или в микрофинансовую компанию, где этот заем был оформлен. Также написать заявление в полицию и обратиться в приемную Центрального банка Российской Федерации. И, соответственно, вот это вот все можно будет исправить либо избежать. Если страховая компания навязывает вам дополнительные услуги при оформлении обязательного полиса, вы можете не соглашаться ни на какие дополнительные услуги. Вы на это имеете полное право. Если, допустим, вам предлагают или навязывают какие-то дополнительные услуги, вы можете просто их не оформлять. Здесь вот на слайде указаны все контакты, но здесь у нас Москва, да, но вот это вот почта ФПС @cbr.ru, сюда можно писать обращение. Это главный офис Центрального банка Российской Федерации. Вот он сайт www.cbr.ru. Вот. В Банке России есть служба по защите прав потребителей и обеспечению доступности финансовых услуг. Ваше заявление будет рассмотрено в течение 10 дней. Можно также обратиться в Роспотребнадзор. Очень простое название сайта, допустим, www.rospотребнадзор.ру. Вот. Запомните, пожалуйста, вот эти контакты. И если вдруг что-то произойдет, как правило, эти контакты, они никогда не меняются. Вот, даже если пройдет 10-20 лет, все равно эти сайты так и будут называться, потому что вряд ли эти компании когда-то сменят свое наименование. Да? Вот. Естественно, каким источникам информации нужно доверять. Если вы решили учитывать свои доходы и расходы, если вы решили научиться разбираться в валютах, в курсах валют, да, вы захотели изучать вообще финансы и финансовую грамотность, то нужно читать и слушать финансовые новости. Прошу прощения. В качестве первоисточника для получения финансовой информации нужно пользоваться естественным сайтом Банка Российской Федерации. Страницы Банка России в социальных сетях. Подпишитесь на них, там очень много полезной информации. И давайте подведем такой небольшой итог. Чтобы реализовать свои финансовые цели, необходимо хорошо разбираться в теме финансов. Если вы начнете интересоваться финансовым миром уже сейчас, то вы вскоре научитесь управлять своими финансами. И посмотрите, что нужно делать, чтобы стать финансово грамотным человеком. Так вот, сегодня мы поговорили о базовых вещах, которые должен знать каждый финансово грамотный человек. Я уверена, что у вас все получится.
И благодарю вас за внимание.